точнее про биение в руль, про болтание машины по дороге. В данном случае это Газель 2705. Ну, она же цельнометаллическая. Итак, во-первых, не знаю, кто на ней ездил. Тут стояли вот такие вот чудо-серьги. Так вот варены. И поскольку болт стоял не по размеру, вместо 16 14, вот так вот разбила проушины. Вот, то есть проушины разбила. Купила вместо вот этих серьг вот такие вот усиленные серьги. Вот видим, они миллиметра на 2 толще, наверное. Вот. Потом вот у нас идет рессора. Вот она, я болтаю. Вот она, втулка. Болтается очень сильно. Причем болтается, что вот эта втулка, что задние втулки. Вот. Отсюда у нас получается ковыляние по дороге. То есть машина может плавать слева вправо. И плюс на кочках получается стук. То есть втулки стучат, получается, в болтах. Вот. И теперь биение в руль. Снял я вот свою балку. Вот такая вот балка. И биение в руль было из-за разбитого шкварня. Вот он наш корень. Вот я, не видно, к сожалению, как бы это так сделать. Так, сейчас я под балку подложу что-нибудь. Так, вот вывешал. Не вывешал. Вывешал балку. Вот он висит. Вот он шкворень. И вот и болтаю. Прям видно, как поворотный кулак болтается. Вот он прям. Вот он и стук, и болтовня, и удары в руль. Все вместе. Так что причина вполне может быть во всем вот этом. Рулевые тяги откинул сразу, потому что наконечники новые. Все 4 наконечника. В рулевом редукторе люфта нету. То есть рулевую я исключил. Вот. Получается, что вот они наши болтающиеся рессоры. Плюс разбитые шкварня. Вот она и причина. Вот даже я ставлю новые серьги. Вот она, новая серьга. И она все равно болтается во втулке. Втулки пойдут под замену. Вот так вот. Диаметр получается рессорных втулок 1. То есть и передняя втулка, и задняя. У них 1 диаметр. А сюда уже в раму. Здесь втулка толще идет. То есть 2 таких, 4 таких. Вот так вот, ребят. Спасибо за внимание.